Позволь мне, Френ. Офицеры, моя жена не понимает всю сложность криминальной юридической системы. Уверен, что возможна договоренность, к которой мы сумеем прийти. Все останется между нами к нашей взаимной выгоде. Пытаетесь дать нам взятку? О, нет. А мы думаем, что надо бы. Да. Ну, раз так, предпочитайте наличными. Точно. А мы дадим вам билеты на благотворительный бал, которого не будет. Честь имею. Спасибо. С удовольствием схожу. Спокойной ночи, Пока. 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 Спасибо, пока. Жулья.